Всем привет, ребят! Всем привет, ребят! Сегодня мы погуляем в Angry Birds. Это достаточно хорошая игра. В ней мы сегодня я буду яичко получили.
Сейчас, причем... А что произошло? Я об этом же говорила. Что у нас не получается, люди? Если вы не я думаю, не везет нам сегодня. Мы проиграем. Пожалуйста, хотя бы пусть кто-нибудь это, как там, подпишется на канал. 1 подписчик будет, короче, наш юбилей. Тогда, может быть, сделаем сходочку в этом. Все, мы почти не почти. Чего у нас не получается, я не понимаю. Это кто? Это не ну, короче, у нас не получится. Мне это бесит. Еще один. Ну, мы будем здесь. Ау. Ау. Это было так здорово. Ой, как я люблю бабочки.
сейчас готовиться на это видео. Подожди, еще сейчас сыграем. Полетим. Прощаться с вами. Потому что я уже... Тихо. Я думала, что не после того, когда я сделаю, что буду гулять с Милой. Я за это время готовлю чуть-чуть. Не ладно, потому что я не смогу пройти. Я уже собрал его. Я первый раз. Пошли, ребята. Что ты мне будешь опустить туда? Я посмотрю, как ты делаешь.